Короче, один из этих амортизаторов не рабочий. Сейчас покажу, как они отличаются в работе. Первым делом нам нужно утопить шток. Если шток очень туго заходит, это очень хорошо. Значит, вниз амортизатор работает хорошо. Так, шток я полностью задавил. Отпускаем и смотрим. И шток сам выходит наверх. Пробуем его вытащить. И он точно так же очень сильно сопротивляется. Ну и дальше, в принципе, продолжает до конца выходить. А вот этот амортизатор, он у нас не рабочий. И смотрите, как он выражается. Я его сейчас начинаю задавливать, и он совершенно легко туда провалился. Отпускаю, и он стоит на месте и не выходит. Второй амортик снял, и у него ситуация аналогичная. Вниз идет легко и обратно не возвращается. Кстати, чтобы вот эти отбойники не брякали вот здесь по металлу, можно поставить вот такую пластинку, она, не знаю, 4 миллиметра. Все, вот так вот она устанавливается, и уже отбойники не будут доставать металл.